5 месяцев проходит, с поля глаз она не сводит, и в сочельник, в самую в ночь, Бог дает царице дочь. Желанный день и ночь так долго ждали. Издалече, наконец, воротился царь-отец. На него она взглянула, тяжелешенько вздохнула, восхищение не снесла и к обедне умерла. Ну как быть, и он был грешен. Год прошел, как сон пустой, царь женился на другой. Молодится, уж и впрямь была царица. Языкам стройна вела, и умом, и всем взяла, но зато гордонлива, своенравна и ревнива. Ей приданое дано, было зеркальце одно, свойство зеркальце имело, говорить оно умело. С ним она была добродушно, весела, с ним приветливо шутила и, красуясь, говорила. Свет, мой зеркальце, скажи, да всю правду доложись, я на свете всех милее, всех румяней и белее. И зеркальце в ответ: ты, конечно, спора нет, ты царица всех милее и румяней и белее. Царица хохотает и плечами пожимает, и подмигивает глазами, и прищелкивает перстами. И вертеться подбочась, гордо в зеркальце глядясь. Но царевна молодая, тихомолком расцветая, между тем росла, поднялась и расцвела. Белолица, черноброва, нраву кроткого такого, и жених сыскался ей, королевич Елисей. Царевна, наряжаясь, перед зеркальцем своим, перемолвилась с ним. Яль, скажи мне всех милее, всех румяней и белее, что и зеркальце в ответ. Ты прекрасна, спору нет, но царевна все ж милее, все ж румяней и белее. Как царевна отпрыгнет, да как ручку замахнет, да по зеркальцу как хлопнет, каблучком-то как притопнет. Ах ты мерзкое стекло, это врешь ты мне назло. Как тягаться ей со мною? Я в ней дурь-то успокою. Ишь, какая подросла, и не диво, что бела. Обойди все царство наше, хоть весь мир, мне ровное нет. Так ли? Зеркальце в ответ. А царевна все ж милее, все ж румяней и белее. Дело, да на снег лишь глядела. Ну скажи, как можно ей быть во всем меня милей? Признавайся, всех я краше, обойди все царство наше, хоть весь мир, мне ровно нет. Так ли? Зеркальце в ответ. А царевна все ж милее, все ж румяней и белее. Вот сказочки конец, а кто слушал, молодец.